Вот она, долгожданная весна. За окном еще может быть холодно. Возможно, еще лежит снег. Еще может казаться, что зима не отпускает нас. Но внутри уже что-то ёкает. Вы чувствуете это? То самое. Пора. Ведь весна у нас с вами – это не про календарь, это про желание. Желание сбросить старое. Желание вылезти из тяжелой одежды не только из тела, а из души. Желание начать что-то новое, даже если еще не знаете, что именно. Наша природа устроена очень мудро. Зимой у нас покой, спячка, тишина. А весной начинается движение. Все, что спало, начинает просыпаться. И мы с вами тоже. Возможно, вы даже замечали, что именно весной всегда начинаются какие-то новые проекты, новые идеи и что-то совершенно иное, чего до этого даже в мыслях не было. Давайте сейчас с вами сделаем небольшую практику. Положите руку туда, где сейчас чувствуете это ваше движение. Возможно, оно в груди, возможно, в животе, возможно, где-то внутри, легкое, теплое, нетерпеливое. Это ваша внутренняя весна. Она не требует от вас начать новую жизнь с понедельника. Она не кричит. Она просто подает свои знаки, как почка на ветке, которая вот-вот лопнет. Сделайте вдох и представьте, что выдыхаете не просто воздух, а первый весенний свет. Он еще робкий, но уже теплый. Выдох, и с ним уходит зимнее, то, что застыло, то, что держало, то, что было в спячке. Весной природа не спрашивает нас, а можно, а вдруг не получится, а что подумают. Весна просто идет, распускается, течет, просыпается. Так и мы с вами. То, что сейчас просыпается внутри, не надо оценивать. Не надо говорить ему еще рано, не время. Я не готов или не готова. Просто позвольте этому быть. Пусть это будет нашим с вами маленьким ростком, который пока никто не видит. Это видите только вы. И этого достаточно. Если у вас есть какой-то любимый предмет, игрушка, что-то из одежды или любимый аксессуар, который вот прямо сейчас хочется взять в руку, возьмите. Если нет, просто соедините ладони и представьте, что в этом предмете или в ваших руках маленькое семечко. То, что вы хотите вырастить этой весной. Не обязательно знать,
каким будет это семечко. Достаточно просто подержать его в тепле, и оно прорастет. Можно даже прошептать: «Я готова или готов к обновлению. Я разрешаю себе просыпаться. Я позволяю весне быть внутри меня. А теперь просто дышите. Не надо ничего представлять, ничего делать. Просто глубокий вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Просто будьте тем, в ком уже течет весна. Будьте тем деревом, которое еще не распустилось, но оно уже знает, что скоро. Весна — это не когда все цветет. Весна — это когда внутри нас говорят «пора». И вы это почувствуете. А теперь медленно мы с вами будем возвращаться в наш мир, в нашу реальность. Почувствуйте опору под собой. Пошевелите пальцами. Если хотите, можете открыть глаза. Весна уже здесь. Не за окном, а внутри каждого из вас. Пронесите ее с собой, и она никуда не денется. Спасибо за то, что были здесь и позволили вашей весне расцвести внутри вас.